В душе, абсолютно свободной от дум и эмоций, даже тигр не найдет уголка, чтоб вонзить свои острые когти. Облака и туман. Лишь они создают превращение, а над ними луна неизменна и солнце сияет. Побеждает один. Даже до поединка тот, кто думами не тяготится, а пребывает всегда в созерцании начала. Подготовительные упражнения – это составная часть системы Винь Чун. С них должны начинаться ежедневные занятия. Особое значение при выполнении упражнений имеет естественное дыхание, которое должно быть скоординировано с движениями. Прежде всего, выполните легкий массажный комплекс, который способствует пробуждению энергии и восстанавливает ее нормальную циркуляцию в вашем организме. Поглаживающими движениями снимите напряжение в тех частях тела, где вы испытываете неудобства в движении. После поглаживающих движений вы можете перейти к похлопыванию. Ладони при этом должны быть мягкими и одновременно наполненными силой. Удары в грудь принимаются на вдохе. Тем самым осуществляется глубокий массаж органов грудной клетки. Психотехнический аспект этого упражнения состоит в том, что вы учитесь переводить направленную на вас агрессию в дополнительный источник энергии. Это один из принципов Винь Чун. Особое внимание уделяется координации движения пальцев, разработке подвижности запястья. Чувствительность кисти – это первый шаг на пути к мастерству. Система подготовительных упражнений рассчитана на развитие мягкости в суставах и гибкости всех частей тела. В ее основу положены вращательные движения по кругу и в форме восьмерки, а также волнообразные движения, проработка которых помогает овладеть сложной координацией стиля. Разминка частей тела производится в следующей последовательности. Разрабатываются кисти, запястья, локти, плечи, затем шея, верхние отделы позвоночника, поясница. После этого вы можете приступать к разминке крестца и тазобедренного сустава, коленей и голеностопа. Каждое упражнение повторяйте не менее 10 раз. Повороты головы сочетаются с фиксацией глазами выбранного в поле вашего зрения объекта. Если во время разминки вы почувствовали напряжение в шее или в плечевом поясе, снимите его поворотом головы или вращением плечей назад. Вращение плечами в разных направлениях способствует не только размягчению суставов, но также развитию координации движений. Вращательные движения, сплетенные перед корпусом руками, дают вам возможность почувствовать фиксированное положение локтя, что является основополагающим принципом Винь Чун.
Броски расслабленными руками осуществляются за счет подвижности талии, что увеличивает скорость движения. Это упражнение является подготовительным к постановке ударов. Сделайте ряд упражнений для разработки поясничного отдела позвоночника. При скручивании следите за тем, чтобы позвоночник сохранял прямое вертикальное положение. Наклоны в сторону выполняются за счет расслабления. При этом используется инерция движения. Темп упражнения нарастающий. Сочетание движений корпуса и рук тренирует координацию. После сложных упражнений используйте очистительное дыхание. Если вы чувствуете, что верхние отделы вашего тела достаточно разогрелись, перейдите к разминке тазобедренного сустава и ног. Поступательные и вращательные движения выполняются при расслаблении соответствующих отделов ног, что увеличивает диапазон их возможностей. Чтобы избежать вывихов, не забывайте о контроле суставов. Легкие удары руками по дереву подготавливают вас к более сложным приемам работы рук. Принцип волны используется в прямых, круговых и подрезающих ударах ногами. Движение начинается от бедра, последовательно подобно волне проходит через все суставы и заканчивается в носке или в пятке. Удары ногами в технике Винь Чун обычно наносятся не выше пояса. Однако
хорошая растяжка увеличит скорость, точность и силу удара. Изучению принципа волны следует уделить особое внимание, так как это ключ к системе движений в Винь-Чун. Во время выполнения упражнений внимание должно быть сконцентрировано на движении. Мысленным взором вы отслеживаете его от момента начала до окончания, тем самым развивая в себе способность как бы видеть волну изнутри в последовательных движениях частей тела. Если вам удастся легко, не пропуская ни одного сустава и не испытывая мышечного сопротивления, провести волну с кончиков пальцев ног до макушки головы и обратно, с кончиков пальцев ног до кончиков пальцев рук и обратно, а также в диагональной плоскости, с кончиков пальцев одной руки до кончиков пальцев противоположной ноги, или повернуться вокруг своей оси за счет волны, вы можете поставить хорошую оценку своей подготовленности к технике Винь-Чун.
упражнения в винчун восстанавливают нормальную циркуляцию энергии в организме. Поэтому после правильно проведенной разминки вы должны испытывать легкость и прилив сил. Для восстановления дыхания сделайте резкий вдох через нос, сопровождающийся круговым движением руками. При этом грудная клетка поднимается, а живот естественным движением подтягивается. После этого вы делаете медленный выдох через рот, в процессе которого грудная клетка опускается, а вслед за ней опускается живот. Руки в этот момент двигаются вперед. Внимание направлено в центр ладони и нижней дантяни.